Саш вывел трубу камина на крышу. Мы передумали место его нахождения. Да, заранее колодец был там. Поэтому колодец, который стоит там, он теперь будет площадкой для теплового насоса. Правда, надо слегка модернизировать. Чуть-чуть закрыть его надо, как бы. Надо в 3 больше сделать. А, наоборот открыть? Да, больше должен быть. Нет, сверху. А, ну сверху. Долбить не придется, да. Ну класс. А, ну вот мы там как раз, ну, крыша пофиг. А здесь мы долбили, все дела, тут просто труба. А здесь продолбил дырочку такую небольшую. Ну, 15 стяжкой с сеткой. Слоев-то всего 20 ничего. пенопласт, пароизоляция и потом 20 конкретный монолит от Ковальской. Монолит был жесткий. Жесткий монолит, гранитный кросс, все дела. Ну, в итоге дырка сделана, трубы уже пришли сюда. Скоро будем топить камин. Буквально через час. Развлекаться. Ну вот мы и зажгли камин. Саша растопил. Так, сейчас мы покажем. Вот я показываю трубу. И вот он наш камин. Шикарное стекло с 2 сторон. Здесь у нас подразумевается диван стоять. И вот будет такой вид здесь дивана, зала. Какой камин в зале шикарный. Ребят, камин это круто.